показывает Москва. Всем привет, дорогие друзья! Москвичи на Кубани снова с вами. Всем привет. Вторая часть, как мы и обещали, Да. с готовой продукцией. Оля еще умудрилась из плавничков, из того, что осталось, уху сварила. Да. Говорит, это... жалко выбрасывать да. было. Да, это щучьи котлетки мы сейчас Вот. будем пробовать. А это да, котлетосы. Юль пошла к Никите ему программу Excel объяснять. А мы пока начнем Сейчас будем потихоньку. пробовать. Да. И сегодня будем рыбу еще коптить. Царская подача у нас, котлетки Да. с квашеной Помнишь, капустой. да? Икра заморская, на. Да, Икра да. щука, на. Да. Котлетки, на. Супчик, на. Вот, в общем, сейчас, да, перекусим и начнем уже тогда заниматься копчением рыбки. Она уже подготовилась, засолилась там в маринаде. Уже просохла даже. Уже просохла, вот, и будем, в общем, Сейчас показывать вам готовимся, коптильню. да. Мы еще сами ее изнутри не видели, потому что будем ее только открывать. Вот, ну и, в общем, будем готовить вместе с нами. Да. Да. Ну, как обычно, все наши дела происходят в темное время суток. Днем мы время не находим. Вот, рыбка посушилась. Окушок тут, щучка. И будем пробовать это все вялить. Вот. Повторюсь уже, то, что делать это будем впервые, поэтому что из этого как получится, не знаем. Информацию все брали из интернета. Вот. В принципе, приблизительно все одинаково написано. Ну, кто-то добавляет свои какие-то ноу-хау, кто-то свои тонкости, кто-то передает, так говорится, по семье там какие-то рецепты еще в массу. Вот. Так, и сейчас пойдем в гараж, там как раз-таки коптильня, и будем все это дело устанавливать. Так, ну собственно, что? да. Да, вот он автоклав. Я его купил уже давным-давно, уже не знаю сколько ему. Я не... Давай. Придерживаю коробочку. Давай. Сейчас попробую. Оп, крышка. Угу. Так, что? Такие профессионалы. Да, там еще куча всего. О, самое главное, да? Подожди. Это гарантийный. Может, треногу принести? У меня есть тренога. Да, сейчас что-нибудь так сообразим. Чтобы посмотреть. О, Это крышечка. коптильня. R. А, нет, это не R, это Ой, а щепа. Пи. Кохлер. Хорошо, я купила щепу. Как украли. И непонятно чья еще, не дай бог, что. Ну, там опять же сказано было, что много... Точнее, чем меньше щепы, тем лучше. Было Это сказано. для курицы. А, это ее насандаливаешь туда, Ну, наверное, да? да. Так, Как на распорку. Это Это- ж дымотвод, наверное, да? ну да. Но без инструкции, наверное, все равно не разобраться. Будем Так, сейчас... это веревка связывает. Будем сейчас Ну, мы ее, наверное, не будем изучать. связывать, да? Ну, наверное, нет. А ее же можно так просто уложить на вот эти? Можно. Она же поместится. А единственное, не знаю, а бумага не нужна вот эта? Нет, у нас же ее много, все равно не поместится. Ну, А. у нас же сколько ее? Не, я имею в виду, когда вот, бумага для выпекания не надо класть, она не пригорит. И надо... Ну, я же просто не Мы знаю. только в жире это фольгу положим. Сейчас посмотрим. Скорее всего, будем на кухне делать. А эту... А, ну а трубку в окно, Сейчас да? мы посмотрим, да, что здесь. Трубку в окно мы Коробку с собой не тащи. выведем. Вот этот для жира, подожди. А Скажи. вот там что еще, подожди. А, это для чего? А, это для щепы. А, скорее всего. Самая нижняя. Да. Нам Ну, инструкция в не конце нужна. концов, когда-то я автоклав же тоже первый раз увидела. Ну да. Понимаешь, а сейчас вон одной тушенки сколько пикачу, и каши, и тушенки, ничего только не делаю. Не, вот сейчас... Все из домашней говядины. То есть я в магазине не беру, а именно домашние. Удобно его то, что его, получается, Вот. прям поставил на это на плиту Да, да. и дома готовь себе. Я-то, Думаю, щас я-то там просто так коптил только в таком, знаешь, это обычный ящик. На дно засыпаешь щепу, воды залил, рыбку подвесил и на костер поставил все это дело. Не, мы сейчас попробуем. Вот так Подожди, вот. а резинка вот здесь же. А, Современ- здесь не надо. Да? А может быть на крышке? На самой. А для чего она? Она не нужна. А может и не нужна здесь резинка. Не, Да, а сюда вода заливается, все правильно. А, ока. Ё-моё. Ну да. Система.
температуру показывается. Это я не знаю, что. Даже штекер какой-то. Нет, это не от него, Никит, это... Никит, что это? Не знаю. Вроде бы. Да это может, когда упаковывали, просто упало туда что-то. Может, что-то упал когда у кого-то. Ну, ж не у нас это... Ну, при упаковке. Нам это все дело до 90 градусов надо будет, да? Сейчас инструкцию посмотрим. Все новенькое открывать круто, да? А крючки найди пока. Да, хорошо, сейчас. Крючочки. Так. Короче. Дело к ночи. Все мы это дело, да. Я уже сказал, то, что мы обычно это все Давай всегда на делаем кухне, на да, ночь. на плите все это сделаем. Вот крючки. Так, в общем, мы пока переезжаем Да. на кухню. Так, переехали мы в итоге на кухню. Будем собирать всё это дело здесь. Как посмотрели по инструкции, в принципе, Оль, ты все правильно говорил, что зачем идет. Ну, правильно, у тебя же уже есть опыт, у тебя есть автоклав. Ну, да, хотя это очень разные. Не, ну я имею в виду принцип устройства, это практически как бы одно и то же. Ну и конструкция похожа. Подожди, а где я читала, сколько рыбу-то нам коптить? Если это на 20 литров, здесь написано, что не больше 5,5 килограмм рыбы. А у нас там сколько? А я не знаю, не поменьше. А объем щепы не более 50 грамм на 1 час работы. Так, а куда мы щепу дели? Щепа вот здесь Вот внизу. щепа у нас. Щепа у нас альха. Ну да. Вот, Оля сделала самое главное. Подключила Да, да. дымоотвод. Посмотрим, что тут за щепа. Я думаю, Ну, сейчас это какая хорошая ладно, щепа. ну получше, чем положили в комплекте. В комплекте, конечно, что-то такое непонятное. Вот я по количеству черт его знаю. Сколько там щепы надо? 50 грамм на... Так, сейчас. 50 грамм на 1 час работы. А мы сколько будем готовить? Ну, сейчас мы еще посмотрим инструкции. Нам уже надо знать, Ну, сколько... где-то час так и будет. Ну вот, 50 грамм щепы, значит, точно надо. Грамм 40 положил уже. Да, на глаз же, на глаз меряем. Да, да, да. Не, ну я точно читал правило, есть такое, что, ну, как бы много где на каких сайтах было указано, что чем меньше щепы, тем лучше, потому что она все равно как бы придает, помимо вкусовых вот этих свойств, еще и горечь, то есть помимо копчения. Ну, что, нормально его положили? Я думаю, да, по крайней мере. Можете отщипнуть из щепы. Да не, я думаю, нормально, достаточно, Ты думаешь? вполне. Так, сучувя, будешь ты. Ну, тестировать буду я, дегустировать, поэтому как бы ничего страшного. Да, Олег Сергеевич, виноват ты. Все, не, никому претензий нету. И я выполнил основное. Я рыбу поймал. Щепу ты насоветовал, так что не надо. Ай, ладно, буду крайним так шибуть. А то. Кто-то же должен А будет то. ставить. Так, теперь под масло. Или туда воду. надо? Это жир этот, ну, про жир будет, ну, эта хрень. А крючки, а там же какие-то в комплекте шли. Чего? Вот такие они не пойдут? Нет. А, ну их что, 4 только? Вот это же как раз крючки, а вон то Нет, под это не курицу. крючки. Это вот так одевается, и сюда вешается эта рыба. Момент, возвращаемся к книжечке. Ну, давай решим, мы... Вот это вниз, которая это вот насадка для курицы. Это для... а вот Да, вот это вешать... крючок. Ну, крючок, это на него что-то надо. Слушай, а вот это... А это, наверное, крышка закручивается. Рано. Так, попробовали мы поместить рыбку внутрь, а у нас по высоте она больно большая. Но мы решили сделать выход из ситуации, это отрезать головеху. И да, можно же дать чуть подальше и проткнуть, не прям за край. Конечно. Тут вот вся рыбка, которая вялится будет, на кушки сверху, Просто. снизу щука. Вот. А теперь... А теперь не знаю, я сейчас тогда и хвост отрежу. А в принципе, самая съедобная это эта серединка как раз. Не бельма. Ну как? Никак. Хвост болтается там, И хвост болтается. Подожди, сейчас будем как бы... не помещается, да?
Теперь я понял, почему, когда там в интернете мы смотрели, и голову отрезали, и хвост отрезали, потому что она просто не помещалась. Так. А их 2 уровня. Это мы только 4 штуки сможем. А, кусков можно подвесить. Вот, Эти окошки-то маленькие. конечно. Давай хвост. Просохло вообще отлично. Эх, вкуснятина же будет, ё-моё. Да, в Москве максимум мы такой могли бы только в магазине купить. Ага. Да. Навряд ли бы кто-то куда-то поехал бы ловить рыбу. Нет, конечно. Потом где-то в квартире заморачиваться там чем-то. Нет. Это наш первый опыт пользования. Так что Да. тут еще, вон, книжка, кстати, есть с рецептами. Так, вторая. Книга рецептов. Тоже тут разные. Простой маринад для рыбы. Универсальный. Для копчения мяса, для бежи, ну, для курицы. Гусь, утка. Вот, в общем, все это можно делать там. О, у тебя еще это второй набор для супа из щучьих голов. Да на что намекаешь, царская морда? Я так просто к слову что-то прилипло. Вот интересно, окуни, что надо будет окунькам отрезать? Не, ну окуньки-то они коротенькие. Я думаю, они сверху урезают или нет. Да хз. Так, это, собственно, термозамок. Ну, как бы, да. Берем свое произведение искусства. Так. Так. Где-то тут. Вот. Давай, я буду лить, а ты будешь говорить, хватит, не хватит. Я пока не знаю. Крышку надеть на корпус, налить в гидрозамок воды минимум на 2/3 его объема. И затянуть ручку до конца, чтобы край крышки был погружен в воду. В общем, 2/3 от того, что есть. Край крышки должен быть погружен в воду. Ну, ты посмотри, погружено что-нибудь в воду или нет. Ну, вроде да. А теперь как? Не, ну там Через трубочку? минимум 2/3, так что я думаю нормально. Мы же не до краев, не до краев. Слушай, ну много, вон она сейчас будет выкипать. Ты возьми тряпочку чуть убери. Подожди тряпочку. Ну, сейчас трубочки. А, вот. Можно было просто сухой тряпочки чуть-чуть, она впитала бы и Да все. зачем? Так, ну что, нормально, да, наверное? Ну, да. Ну, давай так вот оставим, наверное. Давай теперь синенькую эту это шланг. А, шланг. Дымоотвод. Да. Поставили на газ, будем ждать, Ну когда да. поднимется температура. Пойдет дымок по дымоотводу. И как только пошел дымок, от этого идет отсчет времени. Ну, да. Вот, и получается минут 40, где-то, да, 30-40 минут после того, как дым пошел. Больше можно, да. Да? Минут 40 точно. Ну, минут 40, да, точно. Ну, в общем, Ну, короче, покажем, вот, что вот, да. получилось. Посмотрим, да, что из этого получится. Ждем, когда нагреется. Систему дымоотвода надо предварительно грамотно продумать. Потому что- у нас тут звонят. Да, мы вот сейчас сделали вытяжку, воткнули. То есть, ну, в принципе, можно было бы вообще, наверное, даже убрать. Либо коротенький сделать шланг, чтобы вытяжку дым уходил. Потому что изначально мы поставили в окно. Окно еще здесь сквозит, и весь дым, получается, пошел в дом. Вот, и чтобы весь дом не провонял, вот, либо вытяжку вот так на плите, можно покороче просто сделать шланг. Либо в окно, но его нужно и прям в окно будет выставить, чтобы запах не шел в дом. Так, ну у нас процесс идет. Идет, да. Все работает. Не взорвалось. Да.
Ну, еще пока даже Но 80... запашок такой же приятненький. Да, начинается, 80 да. градусов еще пока нету. Мы доводим до сотки, время засекли. Держим, да. Приблизительно, наверное, плюс-минус от момента зажигания огня до, наверное, полной готовки около часа, да, в нашем случае. Ну да, да. Плюс-минус да, по получится времени. всё вместе, да. Вот. Ждем, Наверное. когда, да, поднимется до 100 градусов и поддерживаем температуру Да, 100 градусов. Да, уже небольшой легкий какой-то запах есть. да, уже. такой уже, знаешь, такой приятненький. Прикольный, начинается, Вот, поэтому сейчас посмотрим, что получится. Ждем, Да, ждем. потом мы поедем еще на другую рыбалку. Ну, это вот с Юлией Алексеевной там, вот, Да, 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 да. как вы говорили, Ну, руками. Да, да, да. Нам прям в руки все раздадут. Хорошая рыбалка. Полные руки. Хорошая рыбалка. Вот. Ну, у нас не свои методы ловли. Не то, что мы с Коляном, да? Ну, сейчас на щуке тренируемся. Да, Ну, да, мы с да. Коляном, естественно. У нас еще процесс же самое главное. Это. Я теперь вообще уже, когда буду ловить, я уже такую мелочь я уже брать не буду. Для меня это уже мелкая рыба. Ну, с тем условием, то, что ее как много, А Юля, как папа бы. ест, Рыбу? Да, такую. Да. Да, так что привет вам, Алексей, Я, правда, не знаю, большой. это можно ему, нет, копченое. Ну, хотя чуть-чуть можно все. Чуть-чуть можно все. Это да. Вот сейчас у меня Никита там на какой-то концерт ездил. Сюда приезжают ведущие группы. Мгм. Тапки или какая-то обувь. Радиотапок. Да. Полный зал. Говорят, Мгм. молодежный. Полный зал молодежи, которые там орали, визжали. Сюда также приезжают ведущие группы. Но только здесь не такие огромные залы. То есть тут идет какое-то непосредственно общение с этими, с артистами. Поэтому я... Как небольшой корпоратив, да? Да, поэтому в этом плане здесь также все есть. Было бы желание. Ой, да и я на самом деле читал это и в газетах вот местных. Кстати, забыл, Олег, извини, перебил. Ага. Я его спрашиваю, Никита, а как вот насчет охраняемости? Он говорит, мам, и Росгвардия, и полиция. Все, То кто есть хочет, всех да? проверяли. То есть вот ни один не вошел, как говорится, не общупанный. Это вот огромный плюс. Я, честно говоря, побаивалась. Ну, понимаешь, почему. Ну, конечно, конечно. Вот, да, эти массовые все сборища. Вот, но он сказал, говорит, мам, нас всех там... То есть вот отдать должное нашей полиции, большое спасибо, конечно, в этом плане, что действительно, то есть все проверялись. И Всё под поведение, контролем было. конечно, у всех. То есть там никто ничего не разнес, никто, хотя зал там, не маленький в нашем этом театре, по-моему, Мгм. все это было. Так что сходил, и все приезжает, и все есть, и можно посмотреть. Например, сейчас летом здесь огромное количество разных аттракционов, того, всего, дельфинарий, море, опять-таки. Тут свое веселье есть. Ну да. Да, летнее. Но очень много народу. Сейчас начинается вот это умиротворение, когда нет народа, нет отдыхающих. И мы как Да, темры, да, знаешь, да. то есть Да, мы да, начинаем да. заниматься Своими делами, да. своими делами, да. Потому что, я говорю, вот многие думают, что мы видимся редко. Нет, вот когда мы виделись вчера, Да. сегодня понедельник, мы уже коптим рыбу. Мы видимся очень часто. Вот, но вопросов, конечно, очень много по нам. Ну, естественно, Да. интересно же всем, Да. интересно. Ну вот это наша личная жизнь. То есть вот дальше буду мыть посуду, убирать кухню. В принципе... Все как у всех. Да, нет, можно было, конечно, на тебя свалить, но я же тебя жалею. Я А, знаю, что ты никогда не откажешь. это да. Вот. Я поэтому молча просто положил тарелочку, думаю, так, это оп, шумочку Да, иду вон пока. посудомой есть, прям я тут буду напрягаться. Я же говорил уже, да, про посудомойку, потому что мы один раз ей попользовались еще на Московской. Проверили, работает, все. Больше мы ее никогда не включали. Вот, а я постоянно. И Во-первых, в Москве тоже у нас была посудомойка, тоже один раз ее включили и все, больше не пользовались. я Два готовлю, раза. Да, много, часто, поэтому у нас просто когда-то у мамы был очень сильный хлебосол. К нам приезжали все родственники. А раньше вообще было неприлично отказать родственникам. Да, Спали да. и под столом спали, то есть стелили там разные, то есть если места не хватало. И меня мама с детства приучила накрывать, раньше вот эти, многие помнят, розочки украшать. То есть Мгм. салат на стол просто так, и ложку не воткнет, никто не поставит. Ну да. Вот. И Украсить надо все это. да, и вот это, я умею эти розочки из редиски, там, из морковки, из чего угодно. То есть красиво вот этот зеленый лук там надо было И мы накрывали с мамой огромные столы. Она меня с детства приучила вот эти столы накрывать. Поэтому почему я готовлю хорошо? Потом у меня первый муж, он был повар 4-го разряда, и он в свое время работал в Пекине, в Мгм. ресторане.
Потом он ушел на еще выше, и он изучал вот эту древнюю кулинарию, то есть Мгм. они куда-то там ездили в какие-то архивы, то есть вот, и вот он меня научил резать оливье, то есть вот как оно правильно, как оно должно быть, то есть вот какая форма. Мне это нравится. То есть я люблю готовить, я люблю, вот, например, автоклав я увидела, мне казалось, что я с ним вместе тут взорвусь, потому что сначала было страшно. Мгм. А сейчас вот, пожалуйста, компот из груши, вот, Олег. Да, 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 Пожалуйста, да. да. Вот, тушенка. Закруточки. То есть я ее сейчас вот тоже понаделала. Все что угодно. И каши, и чего. То есть сейчас это изучим, оно пойдет на автомате. Да, да, Оно же есть первый такое. раз всегда страшно. Это да. Сколько у нас уже? 80. 80 градусов. Вот, поэтому, конечно, все это было, и я к этому, ну, как говорится, приучена накрывать все эти столы. И вот это всегда раньше в красивые вазы. И вот этот Да. огромный... Сервиз достать столы, нужно. да, накрывались, скатерти, красивые тарелки, то есть доставались вот из этих сервант, Да, вот да, эта да, вся да. посуда. Ну, это же было так здорово. Ну, потеряли мы немножко вот Есть такое. эту культуру мы потеряли. Когда ты заходишь, и стол, он просто вот, он красивый. Он украшен, красивая посуда, бокалы. То есть вот сейчас вот, ну, чем быстрее, тем попроще. Это да. Я сам детство вспоминаю, когда, да, тоже там родственники приезжают, столы валятся, блин, это вообще прям... Так у нас мало того, что приезжали родственники, там место, там это, там спать, тут спать. Причем никто как-то не напивался, не ужирался. Да, да. Была такая вот, ну, по крайней мере, у моих родственников. Ну, были свои там определенные, но их почему-то умудрялись быстро уложить спать. Да, да, либо их быстро домой Да, отправлять, домой. либо спать. Ну, скорее, быстрее всегда клали спать. Вот, потом звонили другим родственникам, отправляли этих родственников другим родственникам, Да, да, потому да. что люди приехали из разных, ну, мест. Нельзя бы. Сейчас все закрылись мы в этих коробочках. Да, каждый за себя Да, и только сидим, думает. караулим свои углы. А у нас были постоянно, поэтому у деда, у него с завода сколько приходило. Гуляли начальники цехов, приходил замдиректора, тут же сидят токаря. Все сидели за одним столом. Сейчас вот, ну, пропало вот это. Почему я говорю, мне, Да. например, Жаль. комфортно на Кубани? Вот так выждали полчаса. Газ отключили. Сейчас откручиваем крышечку. Даже понятия не имеем, что там сейчас. Я краешком глаза что-то золотистое, прям такое и хорошего, красивого. Или вареное? О, Ну, сверху это у нас окушок. да. Ой, а запах и правда обалденный. Ой, а там вон внизу Вау. щучка. Правда, Мама дорогая. вот интересно, она закоптилась или заварилась? Нет, подожди, Олег. Вон, смотри. Ага. Ой, блин, пар идет. Ох, теперь еще ей нужно минимум 6 часов отдохнуть в проветренном помещении. И после этого уже можно будет снимать дегустацию. Сейчас чуть-чуть подостынет. Да, чтобы мы это достали дело. Ну, Так. ну, слушай, ну кто молодец? Мы молодец. Мы молодцы, да. Но все-таки, Мы если молодцы. долго мучиться... Что-нибудь получится. Да, не, ну надо остыть. голодные немножко. точно не останемся. Нет. Что какая она там золотистенькая. Вот это сильно золотистая, вот а поменьше. Все-таки ее надо лежа больше. Хотя тоже, может быть, с другой стороны будет. Слушай, ну все Ну, равно... мы так попробовали, потом можно будет подвесить, попробовать вообще. Ой. Так, окушки. Так что ты дай хвост пристроил. Как-то так. Где-то здесь был, да? Да. А он уже, смотри, прям прохладненько она становится. А ролета учится летать. Нет, она вся закоптила. Ух ты. Тарелочку давай, там тоже большую. Ага. Наверное, видимо, поэтому не добавляют воды, потому что и с рыбы влаги вон сколько. Угу. Еще одну тарелочку. И еще тарелочку. Опа. Спасибо, добрый Олег Сергеевич. Я стараюсь. Так и продолжайте. Тут спасибо. Люблю, когда ценят. Да не то слово. О, Ой, блин.
Ну, Ну, по крайней мере, варено-копченая точно получилась. не, ну копчушка-то точно получилась. Да, А запах, да, какой? запах. Вообще обалденно. Знаешь, вот эту вот шкурку снимается, а там рыбка копченая. А там мясо. Ой, как вот сюда вот понюхай. Ну-ка. Ой, да. Но Блин, ей надо запах полежать. Да, сейчас она обалденный. чуть подостынет. Оп, ага. Ну да, до угольков прям. Угу. Ну, в общем, вот такая красотища у нас получилась. Подождем теперь от 6 до 12 часов и будем кушать. Да. Ну и на этой красивой картинке мы с вами на сегодня попрощаемся. Да. Правильно? Всем пока-пока, да, совершенно верно. Пока-пока. Говорит и показывает Москва.